Самый популярный вопрос. Да. На чем можно сэкономить на ремонте? На строителях. Надо купить самую дорогую плитку, желательно крупный формат, самую дорогую сантехнику, выбрать самую дорогую мебель. И, конечно, экономить только на работах. Ну, потому что это все ж не важно. Главное, какая плитка будет у меня. А кто там ее положит, уложит, наклеит, зафугует. Это уже типа, знаешь, это уже ерунда все. Главное, вот на бумаге это все вот так красиво. Совершенно верно.